Всем привет, меня зовут Лиза. Всем привет, меня зовут Ира. А Как-то в школу к нам пришла новенькая. Ее звали Вероника. И так как Лола у нас самая популярная девочка в школе, Вероника потихоньку начала ее сдвигать с этого места. И Лола искала способы, как уничтожить Веронику. Да, вы это скоро увидите. А что ты думаешь по поводу мнения окружающих и своих сверстников? Ну, я думаю, если это твои близкие, то, конечно, это очень важно. А если это какие-то посторонние люди, то, я думаю, нужно просто не обращать на это внимания. Но это ведь твоя жизнь. Ты должен делать то, что хочешь, и не обращать внимания на других. Да, я согласна. Лол, Лиз. А в твоей жизни были ситуации, когда ты с кем-то соперничала? В открытую ни с кем никогда не соперничала, но всегда хотела быть первой. С самого детства, я думаю, и до сих пор. Я считаю, что живем один раз, и должны довольствоваться только самым лучшим. То есть, если человек не стремится быть первым во всем, то ему скучно живется, я считаю так. Да, согласна. Как ты думаешь, Ника и Лола могли бы стать подругами в сериале? Я думаю, что нет, потому что Ника и Лола абсолютно разные, и такие два характера жесткие, я бы сказала. Вероника тоже хочет быть первой все время, она тоже не приемлет второплановых ролей. Лола такая же. Я думаю, что дружить бы они не смогли, потому что у них бы в дружбе постоянно было соперничество. Да, я тоже так считаю. А к чему приведет соперничество в нашем сериале, смотри уже скоро на 1 плюс 1. Также не забывайте подписываться на наши странички в Инстаграме, в Ютубе и на Фейсбуке.